Ребята, всем привет. Всем я очень рад, кто меня смотрит. Вот приехали на дачу. Что-нибудь вам показать. Погода прекрасная сегодня. Пожгем чуть-чуть мусор. Итак, что-нибудь с вами поделаем. Все понемногу вам буду показывать. Кому интересно, оставайтесь, не переключайтесь. Вот уже костерчик какой разожгли. Эти ножки от стола жечь. Тут мусор. Кстати, не нужен. Вот эти корни от вишни. Ой, чуть не упала. Яблок сколько набросано. С дерева упало. Надо их собрать, выкинуть. Они не очень вкусные. О, сколько. Надо еще потрясти, наверное. О. Сколько попадало яблок. Сейчас соберу все яблоки и вам покажу, сколько их я собрал здесь. Много яблок. Вот, ребята, целое ведро яблок. Они такие не очень. Надо некоторые кусты отстричь, чтобы не мешались. Вот здесь а то мешаются. Вот здесь некоторые кружовник толстый. Отстричь. Такая уборочка у нас небольшая. Тут мешаются. Непонятно, что где растет, блин. О, и ветки. Сразу надо отнести их, сжечь, чтобы не собирались здесь у нас ветки эти. Пусть горят. Еще надо постричь. Друзья, и до кружовники, короче, добрался. Решил тоже немного постричь. Старых очень много. Толстых веток. Смысла оставлять, я думаю, нету, блин. Если начал делать, надо доводить, я думаю, до конца.
О, какие большие тут. Не надо их тут оставлять. Сейчас постригу, вам покажу. Вот, друзья, молоденькие только оставим, а старые порубаем, тут постригем. Не знаю, правильно я сделал, неправильно. Напишите, пожалуйста. Я первый раз в жизни этим занимаюсь. Ну, не последний, наверное. Так, мы постригаем кружовник наш. Веточки молоденькие оставлю. Друзья, вот так я постриг. Вот молоденькие оставил так. Такие. А все старье обстриг. Может, будет хорошо расти. И тут по бокам жимолость у меня росла. Вот здесь я постриг, чтобы тут дышал хоть немного. Как-то вот так. И вот это, ребята, надо немножечко тут постричь. Сейчас сильно не болталось. То как-то очень неаккуратно все. Не пройти тут, не проехать. Опа. Хорошо, как просторно будет хоть немножко. Вот так мы с вами постригли кусточки. Смотрите, какой у нас костер. Все эти кустарники сжег. О, какой огонь. Кто любит на огонь смотреть? Смотрите. О, красота. «30 сентября». Друзья, высота будет на 6 год косить тут удобно. Вот так. Вот у нас гущи нету. Вот такой, ребята, я вам для вас ролик снял. Небольшой, маленький. А приехал, ребят, я еще для чего? Надо проверить было петличку. Слышите, звук какой нормальный стал? Не как раньше. Вот за это еще я приехал. Купил все петлички. Все для вас, чтобы вам лучше было слышать. Все, на этом всем пока. Вот так мы постригли кружовник. Пока-пока.